Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Впереди у нас идет бессмертный полк. Затем мы показываем наше будущее наших детей с нашим флагом России. Про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Итак, мы начинаем шествие. Пожалуйста, музыка. Жителям Некрасовки.